позвольте представить вашему вниманию мою лекцию на тему «Фундаменты зданий на вечной мерзлоте. Риски и возможности». Так, ну давайте ознакомимся с основными вообще принципами проектирования оснований фундаментов. Да? Не только на мерзлоте, но и вообще, на чем мы основываемся при проектировании оснований фундаментов. По крайней мере, в России. Но я думаю, что эта практика везде она принята в мире. Да? Так, во-первых, что нужно для проектирования оснований фундаментов? Да? Это инженерные изыскания. Да? И во главе этих инженерных изысканий стоят, соответственно, инженерно-геологические изыскания. Да? Но я думаю, что вы знакомы, имеете представление с этими видами изысканий. Да? То есть для этого инженеры-геологи бурят скважины, проводят какие-то, керны, проводят определение физико-механических свойств грунтов. Да? И, соответственно, дальше уже предоставляет нам эти материалы. Да? Так, во-вторых, это сведения о сейсмичности района строительства. Ну, вы знаете, да, что у нас этот вопрос очень сейчас уже стоит остро. Да? Естественно, для региона, допустим, Юго-Восточной Азии и тоже Японии это очень остро стоит вопрос. Но и у нас требования сейсмичности тоже повышаются. Требования у нас, вы несколько лет назад тоже, наверное, почувствовали, небольшие были толчки, да? Но насколько это возможно масштабное землетрясение, это еще пока неизвестно, да? Это только есть вероятности этого, но в основном это требования к сейсмичности объекта, это дело заказчика, да? Если он захочет, чтобы ему запроектировали сейсмостойкий объект, соответственно, проектировщик будет обязан это сделать. Да? Далее, данные, характеризующие назначения, конструктивные и технологические особенности сооружения и условия его эксплуатации. Это, я думаю, очень такой понятный пункт, да? То есть это назначение здания. Это, согласитесь, очень большая разница. Если у нас это промышленное здание, какое-то производственное, да, допустим, та же обогатительная фабрика, да, или это может быть какой-то гараж, да, или же это гражданское здание, административное или жилое. Да. И, соответственно, здесь и нагрузки будут совершенно разные. Допустим, в случае с производственными зданиями это будет какое-то, может быть, тяжелое оборудование, грузоподъемное и так далее. Да. Дальше. Нагрузки, действующие на фундаменты, это в том числе это затрагивает этот вопрос, да, то есть, и не только от здания или сооружения, да, нагрузки, то есть это и может быть и какие-то атмосферные нагрузки, снеговые, ветровые и так далее, да, зависит, конечно же, от многих факторов, да, в том числе от района строительства и так далее. Дальше. Окружающие застройки и влияние на нее вновь строящиеся сооружений. Естественно, да, если у нас будет очень плотная застройка, это может привести к чему? К тому, что, во-первых, будет грунт, грунт уже находится уже на природном состоянии, да, то есть его может быть наложение какое-то напряжение, это может привести к каким-то аварийным ситуациям, да, то есть развитию деформации грунтов и так далее, да. Но в некоторых случаях, допустим, опять же в условиях мерзлоты, да, вот у нас тесная, плотная застройка, да, она может привести к затенению территории, да, и отсюда у нас получается понижение температуры грунтов, да, то что в случае с мерзлыми грунтами это довольно-таки полезно, да, и, конечно, ряд других нюансов. Далее есть экологические требования. Это, в принципе, понятно, да? И технико-экономическое сравнение возможных вариантов проектных решений. Сейчас мы живем в условиях рынка, поэтому заведомо, невыгодное решение никто не будет внедрять. И, иногда заказчики уже, просят проектировщика предоставить какие-то варианты, допустим, использования применения различных конструктивных решений фундаментов.
и выбирает, соответственно, совершенно, ну, самый выгодный, да, вариант. Ну и при проектировании следует учитывать уровень ответственности сооружения. Это повышенный, нормальный и пониженный. Да? Ну, это вот эти вот уровни. Он означает, ну, в соответствии с нормативными документами, заказчик. Но опять же есть различные, допустим, особо опасные объекты, там, связанные там, с газовой промышленностью, да, или с горнорудной, ну, или другие виды зданий и сооружений, которые также относятся, допустим, к повышенному уровню. Да. Но это все прописывается в нормативном документе. Да. Следующий слайд, пожалуйста. Ну и давайте перейдем непосредственно к многолетним мерзлым грунтам. Да. Ну вообще, что такое многолетние мерзлые грунты? Ну их называют по-разному. Вечно мерзлые грунты, многолетние мерзлые. В принципе, это одно и то же. Да. Просто для нас, допустим, для строителей, вот этот вот вечно мерзлый грунт, ну, нам необходимо, чтобы грунт сохранялся, допустим, в процессе эксплуатации, это там максимум, ну, 50 лет, да, ну, 100, может быть, да. А, допустим, для геологов, которые изучают там тысячелетиями, миллионами лет образования грунтов, да, для них вот это вот время, в котором существует грунт, он, ну, незначительно, да, это время. Поэтому, соответственно, и использовать его оба термина, и многолетние мерзлые, и вечно мерзлые грунты, да. Ну и вообще устоявшийся термин это грунт, который находится в мерзлом состоянии не менее 3 лет. То есть если он 3 года стоит в мерзлом состоянии, то мы можем его назвать уже многолетним мерзлым. Ну и вот эти вот многолетние мерзлые грунты по физическим и механическим свойствам, они подразделяются на 3, значит, 3 вида. Это твердо мерзлые. Ну, они довольно-таки при низкой температуре существуют, да. У них, ну, сжимаемость низкая. Далее пластично мерзлые. Это такое переходное состояние, да, от твердого мерзлого к талому, да. Ну, талому, понятно, да, это грунт, который не мерзлый, да, грубо говоря. И сыпуче мерзлые. Ну, в принципе, сыпуче мерзлые это такие грунты, которые при фазовых переходах, то есть при замерзании, оттаивании, они практически не меняют своих физико-механических свойств. Да? Ну, это бывает, вот как здесь написано, это пески могут быть, да, очень сухие, да, либо это крупнообломочные грунты. Ну, это довольно-таки грубый пример, можно сказать, что вот на пляже, да, песок сухой, да, вот верхняя часть песка, мы же вот зимой, когда приезжаем, он находится в таком же сыпучем состоянии, да. Ну, в принципе, можно его и назвать сыпучим мерзлым, да. Далее. Вот, у нас представлена карта распространения многолетних мерзлых пород России. Здесь вы видите, да, ну, около 65% площади нашей страны и около 30% суши находится, ну, занимает многолетние мерзлые грунты. И в том числе наши республики практически находятся в зоне сплошного распространения многолетних мерзлых грунтов. Ну и нет, не надо еще. И я думаю, это правильно, что именно центр развития этой науки о многолетних мерзлых грунтах или геокариологии находится именно у нас в республике, да? И вы видите, есть различные виды мерзлоты. Ну, допустим, наши, ну, в центральной Якутии принято, что, допустим, до 200, там 300 метров мощность вот этого многолетнего мерзлого слоя, да. На севере этот мерзлый слой побольше. На юге Якутии он может быть островной или прерывистый, да, там в сторону Нерюнгри, допустим. Так что, ну, соответственно, вот когда мы проектируем здания, ну, фундаменты, да, зданий и сооружений, соответственно, все это мы учитываем. Так, ну и вот эти многолетние мерзлые грунты, они у нас используются по 2 принципам основным, да. Ну, просто я решил вот вам это все сейчас вот подробнее рассказать, чтобы потом у вас не возникало вопросов, да, потому что вот эти термины, они используются повсеместно, да, применяются. И вот первый принцип, да,
мы можем видеть в Якутске подавляющее большинство зданий многоэтажных, да, это здания и сооружения используем по первому принципу. Когда у нас многолетние мерзлые грунты, основания используются с сохранением их мерзлого состояния. Да? То есть мы не допускаем оттаивания их. Да? И второй принцип, это у нас в основном используются значит, небольшие здания и сооружения. То есть мы допускаем по второму принципу оттаивания. Да? Поэтому у нас на подсыпках небольшие, малоэтажные здания обычно используются. Либо же, в зависимости от того, какие грунты у нас находятся, допустим, в Западной Якутии на небольшой глубине находятся скальные грунты. Да? То есть поэтому мы можем там строить по принципу 2 и довольно-таки многоэтажные здания и так далее. Да? Далее. Так, как я сказал, да, по принципу 1 это когда мы сохраняем грунты основания в мерзлом состоянии. И вот здесь вот написано, да, также мы и должны учитывать сейсмичность района, да, то есть когда мы используем по первому принципу, у нас как бы и по проектным данным, по расчетным у нас бальность района снижается, да. Так, и соответственно, если у нас это экономически выгодно, да. И если у нас пластичные мерзлые грунты, да, как я говорил, это такое вот переходное состояние, да, от твердомерзлого в талое. Такие вот грунты, они очень быстро при небольших, даже при большом воздействии тепла, они могут растаять, да. Соответственно, если мы их используем по принципу 1, соответственно, мы дополнительно должны их охлаждать, чтобы эти грунты перешли в твердое мерзлое состояние, и далее мы уже можем их использовать как твердомерзлые. Далее. И вот есть несколько способов сохранения мерзлого состояния грунтов при использовании их по первому принципу. Вот, во-первых, это вот использование подсыпок, да, ну здесь, соответственно, предварительные расчеты должны быть, чтобы у нас, естественно, в грунты попадает теплота от здания, и чтобы она стабилизировалась на каком-то там, на какой-то глубине, да. Далее, это теплоизолирует, допустим, полы. В случае В, да, в случае В это у нас самый распространенный, это использование проветриваемых, или по-другому их называют, вентилируемые подполья. Ну вот то, что мы видим повсеместно, да. Случай Г это использование холодных первых этажей. Ну, можно сказать, что это как бы смежные способы, да, потому что, по сути, это высокое проветриваемое подполье, да. И мы, допустим, в нашем городе мы можем видеть такое на строительном рынке. У нас там можем на автомобиле заехать, да, под здание строительного рынка. Или, допустим, медцентр, да, там чуть ли не 3-метровое проветриваемое подполье, да. Ну и другие есть, какие-то проходимые подполья и так далее. Далее, использование охлаждающих труб или каналов, да, наверное, тоже замечали, да, повсеместно используется, в основном при малоэтажном строительстве. И случай Е это у нас использование термосифонов или сезонно действующих охлаждающих установок, не только термосифоны, но и другие есть виды этих установок. Вот, допустим, у нас очень много стоит на улице Дзержинского вдоль дороги, около зданий. Вы видите везде такие да, как рожки, да. Это вот все сезонно действующие охлаждающие установки. Почему они там стоят? Потому что там проходит городской канализационный коллектор. Соответственно, он отепляющее действие какое-то оказывает, отепляющий эффект на грунты основания, да, окружающие. И поэтому, чтобы
соответственно, не произошли различные неприятные ситуации в виде, там, допустим, неравномерных деформаций зданий, то ставят такие вот действующие охлаждающие установки. Далее. Так, ну и принцип 2, это, как я сказал, это допущение оттаивания грунтов. Ну и здесь есть два подхода. Во-первых, это предпостройочное оттаивание, то есть, ну, мы перед тем, как строить здание или сооружение, мы должны его привести, вот эти вот грунты основания, в талое состояние. Ну, в основном это используется в крупнообломочных грунтах. Ну, что такое крупнообломочные грунты, я думаю, вы знаете. Это, ну, допустим, это галька та же, да, ну, гравий и так далее по фракциям. И обычно вот эти вот грунты, зерна, да, эти частицы этих грунтов, ну, между ними имеются какие-то пустоты, да? Ну, не пустота, а пространство, которое обычно заполняется какими-то мелкими частицами мелких грунтов, допустим, тех же песков, там, суглинков, глин и так далее, да? Глинистых грунтов. И, соответственно, чтобы в процессе эксплуатации вот эти вот грунты у нас, ну, не претерпевали, ну, точнее, не замерзали, не оттаивали, а их предварительно оттаивают, да, чтобы они были в стабильном состоянии. Ну и второй подход – это допущение оттаивания грунтов в процессе эксплуатации сооружений. Это вот в малоэтажных зданиях у нас повсеместно везде применяется. Далее. Так, давайте остановимся вообще на видах фундаментов, которые у нас используются. Да? Вот у нас представлен, ну, условно, я вот разделил наши строящиеся, эксплуатируемые здания и сооружения на 3 категории. Первое – это промышленные здания и сооружения. Ну, мы понимаем, где они, ну, где добыча, да, полезных ископаемых. Это в основном Западная Якутия, Южная Якутия, ну, местами и Восточная Якутия, да. Здесь вот в большинстве своем это неконструктивная схема, металлический каркас с устройством проекторного подполья или по второму принципу. Так, высота различная, фундаменты обычно железобетонно-столбчатые, это если у нас скальники на небольшой глубине залегают, или свайные. Ну, свайные, опять же, по принципу первому, с устройством подполья и так далее, да. Дальше, ну, основание сложено такими грунтами. Ну и многолетние мерзлые грунты используются по обоим принципам. Дальше. Административные жилые. Ну, это гражданское строительство, да. Вот то, что имеем в основном у нас в городе, да, вообще в центральной Якутии. Это вот сейчас, можно сказать, ну, процентов 90 зданий и сооружений, они железобетонным каркасом идут. Какие-то насекомые тут летают. И вот железобетонным каркасом, да, ну или использовать несущие стены. И этажность до 16 этажей. Ну, вы знаете, что эта этажность недавно разрешили, да. Мы почему это не строили раньше до 16 этажей? Потому что, ну, по требованиям пожарной безопасности должна быть у нас в наличии имеется техника, которая могла бы достичь, да, этих этажей. Поэтому максимум до 12 этажей строили. Сейчас появилась новая техника, соответственно, разрешается до 16 этажей строить. Ну и фундаменты свайные и столбчатые. Да? Что такое столбчатые фундаменты? Ну, вообще первые здания у нас с проекторными подпольями устраивались на столбчатых фундаментах. Ну, допустим, в частности, Якутская ТЭЦ, она была построена вот, в 1938 году, если я не ошибаюсь. И там использовали столбчатый фундамент. Ну, то есть там колонна с башмаком. Причем вот при строительстве Якутской ТЭЦ там довольно-таки большой объем был работ по отсыпке территории песком. И, значит, потом устанавливали несколько рядов лиственничных брусьев. И на них вот плиту железобетонную небольшую. И на него устанавливались колонны, да. И по вот этому вот принципу
стали строить первые дома по проспекту Ленина и так далее, да. Ну, если мы посмотрим, да, снаружи, верхняя часть этих вот колонн, ну, видна как будто сваи, да. На самом деле это ошибка, это не сваи, а столбчатые фундаменты, да. Ну и, соответственно, сваи в большинстве своем сейчас вот где-то 60-х, 70-х годов применяют. Это в основном у нас подавляющее большинство это буропустные сваи. Что такое буропустные сваи? Это когда у нас бурится скважина, заливается туда раствор, ну, может быть цементно-песчаный, там, или другого состава, и устанавливается свая. Ну или порядок действий может быть немножко корректироваться, да? И буронабивные, это когда у нас бурится скважина, погружается арматурный каркас в скважину и заливается это дело бетоном с дальнейшим вибрированием. Так, ну и здесь вот, вот эти вот здания в основном используются по первому принципу, да, то есть сохранение мерзлого состояния. А для сохранения мерзлого состояния грунтов у нас используют, как я говорил, проветриваемое подполье, ну и в некоторых случаях для понижения температуры грунтов термостабилизаторы. Далее. И малоэтажные жилые здания, да? Ну, у нас, как можно сказать, центральная часть города, она представлена многоэтажными зданиями, да, а окраины все у нас малоэтажные здания. Ну и вообще, можно сказать, большая часть республики вся достроена малоэтажными зданиями. Ну и здесь вот конструктивная схема зданий, это вот различные деревянные, ну там с несущими стенами, то есть из бруса, лафета, ну, кругляка, да, может быть, каменные могут быть, или вот, допустим, каркасные деревянные, или же вот такие вот здания из легких стальных тонкостенных конструкций, которые называются ЛСТК. Ну и используются, ну, практически фундаменты такие же могут использоваться, как и для многоэтажных зданий, то есть свайные и так далее, да. Ну, они, естественно, по расходам, ну, практически могут в некоторых случаях до 70% от сметной стоимости объекта доходить, да. Поэтому используют различные другие виды фундаментов, те же ленточные, там, столбчатые и так далее, да. Ну, на подсыпках, поверхностные. Так, и ну, это немножко ошибка, да. Многолетние мерзлые грунты используются как по первому, так и по второму принципу, да. Далее. И вот я решил в отдельную группу выделить строительство на намывных грунтах. Ну, намывные грунты это у нас 202 и 203 микрорайоны города Якутска, да. Экспериментальная площадка была 202 микрорайон. И, ну, здесь опять же конструктивная схема здания различная может быть, этажность до 16 этажей. И фундаменты, в основном железобетонные, плитные, столбчатые, ну, они устраиваются в котловане. Ну, здесь история такая, да, вот в случае с 202 микрорайоном, значит, намыли вот эту толщу грунтов и считали, что вот эта вот мерзлота, ну, вот мерзлые грунты были изначально, да, на застраиваемой территории. Потом после намыва думали, что сверху будет промерзать вот эта толща грунтов намытых, и снизу мерзлота тоже будет подниматься. И все это приведет к тому, что у нас грунты будут использоваться в мерзлом состоянии. Поэтому для этого устраивали проветриваемые подполья. Ну, все, в общем, как для строительства на многолетние мерзлые грунта, да. Но оказалось, что вот эти вот намывные грунты, ну, у нас способ, этот гидронамыв, да, использовался. То есть с реки тянули трубу, и она вот мокрый песок намывала послойно, да, на этой территории. И, ну, соответственно, это мокрые процессы, да. И получилось так, что мерзлые грунты, которые подстилающие, да, они и так были высокотемпературные, пластично мерзлые грунты. А они
деградировали, значит, да. Ну, вот эта вот мерзлая толща, она растаяла, да, ну, на определенную глубину. Ну, по-разному, соответственно, зависит от технологии гидронамыва, да. И сверху она, вот эта толща промерзает только сезонно, то есть она промерзает и оттаивает, и все. И вот уже около 30 лет прошло с момента строительства 202 микрорайона, даже больше. Но вот эти вот грунты так и находятся в талом состоянии, они так и не замерзли. И поэтому было принято решение, что 203 микрорайон достраивать, как и на талых грунтах, да, как и в Центральной России, да, где у нас мерзлоты нет. Поэтому решили строить с подземными паркингами. Но при этом у нас здесь два принципа строительства используются. То есть, естественно, как я говорил, у нас есть подстилающие мерзлые грунты, которые там были изначально. И они, некоторые строят с допущением их оттаивания, то есть по второму принципу, да, а некоторые по первому принципу. Как они собираются сохранять эту мерзлоту? Ну, устраивают под зданиями горизонтальные термостабилизаторы, и они препятствуют проникновению, ну, промораживают грунты вокруг термостабилизаторов. И, соответственно, ну, расчетными предпосылками считается, что вот эти вот грунты подстилающие, они не оттают в процессе эксплуатации. Так, ну и вообще хотел бы сказать про принцип использования, ну, по второй принцип, да, мы почему допускаем оттаивание, да? При проектировании, допустим, ну ладно, мы когда используем подход предварительного оттаивания, да, там как бы рассчитывают как на талых грунтах и так далее. Когда мы используем грунты в оттаивающем состоянии, то есть когда мы допускаем оттаивание в процессе эксплуатации, мы, соответственно, рассчитываем то количество теплоты, которое попадет в грунты основания, и мы, соответственно, вот мерзлые грунты, как я говорил, они склонны к просадочным деформациям, да, то есть, ну, они сжимаются под нагрузкой при оттаивании, да, даже без нагрузки. Поэтому мы рассчитываем вот эту толщу грунта на то, что она при оттаивании на какой-то объем просядет, и рассчитываем так, чтобы не было неравномерных деформаций. Равномерные деформации, они для зданий и сооружений, они не страшны, да, то есть когда у нас грунты равномерно просаживаются, и ничего это не приводит к появлению там дефектов или повреждений и так далее. А когда неравномерно, соответственно, переходят различные перекосы, возникают и так далее. Далее. И вот, к слову о дефектах и повреждениях, да. Ну вот с 2011 года мы обследуем здания и сооружения практически по всей республике Саха, нашей любимой. И здесь вот я вот условно выделил 3 геокрологических района, в которых мы работали. Они самые заселенные. Ну, геокрологические районы, ну, такое вот районирование по грунтовым условиям. Это вот придумал, я пользуюсь районированием, которое придумал Павел Иванович Мельников. Наверное, слышали про такого, который был первым директором Института мерзлотоведения. Естественно, сейчас вот это вот районирование немножко претерпело изменения, но укрупненное, я думаю, что оно применимо для данного случая. И вот тут вот мы можем видеть, что, ну, я вот немножко описал. В Центральной Якутии это у нас аллювиальные отложения, то есть, которые в результате, образовались в результате воздействия воды, да, то есть те же пески, там, глинистые грунты. А Западная Якутия, это здесь вот бывает на небольшом, довольно-таки на небольшой глубине скальные грунты, да, поэтому там можно строить как бы по второму принципу преимущественно, да, ну, в некоторых случаях строят по первому принципу. И Среднесибирское плоскогорье, здесь я вот выделил в основном долины рек очень хорошо заселяются. И здесь вот, ну, представлены разновидности грунтов, но они в основном у нас льдонасыщенные.
Далее. И вот по результатам вот этих вот обследований технического состояния здания и сооружений были выявлены, значит, причины развития дефектов и повреждений. Но по второму принципу, вот подавляющее большинство зданий и сооружений, да, они, ну, которые получили дефекты и повреждения, да, они были спроектированы без учета оттаивания грунтов в процессе эксплуатации, либо же какие-то были ошибки при строительстве. Вот в частности, допустим, могли там до скального грунта не добурить просто, да, то есть, а там выше лежал какой-то льдистый грунт, который моментально оттаивает, да. Или же просто некоторых там проекта не было. Ну, вот такое вот немножко разгильдяйство, да. Вот приводит к трещинам, вот срез простенком можем видеть, да. Вот такие вот образования наколотных трещин там в ригелях покрытия и так далее. Вот такие вот искривления металлической конструкции, ну, в частности, вот металлических стропильных ферм, да, покрытие. Вот это вот от фундаментной балки стена вот так вот завалилась. Ну, вот такие вот страшные вещи происходят. Далее. И по первому принципу, ну, здесь вот подавляющее большинство, ну, вот немножко вот такую аналитику привел, да. Здесь повреждения в основном происходили по халатности, можно сказать, да. Ну, то есть неправильная совершенно эксплуатация. Есть первый принцип в большинстве случаев, да, при нормальной эксплуатации это здание или сооружение можно использовать, ну, эксплуатировать очень долгое время, да. А вот у нас вот получилось, что происходит как и разрушение фундаментов, так и, допустим, растепление грунтов основания. Вот, допустим, вот такое вот здание в Уснере было, да, обрушилось. Ну, вот в свое время был большой резонанс. Мы обследовали здания, которые, жилые здания тоже, которые стояли рядом. И здесь вот повсеместно везде долгое время скапливалась вода под зданием. Это приводило к деструкционному разрушению бетона. То есть это когда при циклах оттаивания и промерзания бетона, да, он начинает разрушаться. Ну, вследствие образования микротрещин, попадания воды в эти микротрещины, да. И потом, значит, при различных температурных деформациях, ну, над сваями проходят фундаментные балки, ну, наверное, знаете, что такое. И при температурных деформациях происходят вот такие вот срезы, да, и так далее. Опять же, скопление воды под зданием приводит к оттаиванию грунтов, повышению их температуры, а при повышении температуры у нас их прочностные свойства мерзлых грунтов, они ухудшаются и так далее, да. Ну, и вот такие вот картины, честно говоря, они встречаются повсеместно, потому что очень мало на самом деле таких вот организаций, которые нормально эксплуатируют здания и сооружения. Далее. Ну и давайте будем завершать нашу лекцию более такими оптимистичными слайдами, да. Ну вот, перспективные, на мой взгляд, виды фундаментов, да. Одни из перспективных видов, ну давайте я на вот этих фундаментах потом чуть позже остановлюсь. А вот, допустим, для малоэтажных зданий, да, есть вот такие вот фундаменты, сваи, да, устанавливаем по технологии TISE. Здесь вот устанавливается, ну, ручным буром пробуривается скважина, и там есть такое устройство, которое расширяет, да, бур в конце. И здесь вот такое вот уширение образуется, да. Потом этот бур извлекается и устанавливается арматурный каркас, и, соответственно, бетон заливается. То есть, ну, такие вот малозагубленные сваи получаются, буронабивные. И здесь вот, вот это вот уширение, оно приводит к чему? Ну, у нас на морозное опучение, то есть на выпучивание фундаментов, повышается устойчивость. Ну и прочностные характеристики
чуть за счет уширения чуть больше становится, да. Ну, естественно, их нужно там почаще ставить, это все рассчитывается и так далее. Вот такие есть поверхностные складчатые фундаменты. Это когда мы можем по первому принципу, за счет вот таких вот вентилируемых каналов у нас происходит, ну, как бы проветривание, да, фундаментов. Вот такие вот фундаменты были использованы на Игарке, это в Норильской области. И они вот, ну, более 30 лет прошло, даже 40, по-моему, около 40 лет прошло. Это вот Юрий Михайлович Гончаров эти фундаменты придумал. И как бы каждый год проводится геодезическая съемка и так далее. И вот эти вот здания, ну, малоэтажные здания, они стоят, и как бы ничего им не грозит, да. Ну и винтовые сваи. Ну, вы знаете, наверное, про винтовые сваи, но они сейчас вот очень широко используются у нас и в Центральной Якутии, и в арктических районах, да. Ну и на мой взгляд, они эффективны при использовании их где-то в труднодоступных местах, да. Почему? Потому что мы можем вместо железобетонных свай допустим, на полуприцеп погрузить очень много вот таких вот свай, да, и за счет транспортных расходов, соответственно, у нас будет экономия, да. А в ближайших районах, я думаю, ну, по цене они довольно-таки не дешевые, ну, так как бы сопоставим, получается, с теми же железобетонными сваями. Ну и вот последний вид фундамента, это вот ребристые сваи, это вот, соответственно, ну, это уже наша как бы тема. Мы сейчас вот занимаемся вот этими вот работами. Далее просто. Ну, как я говорил, что вот буропускные сваи, они вот, которые у нас используются повсеместно, да, вот бурится скважина и устанавливается свая, раствор заливается, да, и за счет у нас, ну, несущая способность сваи обеспечивается за счет смерзания вот этого вот раствора с окружающими грунтами и со сваей, да. И тут получается, что работает вот эти поверхности в основном на сдвиг. А вот как мы видим из этого вот графика, да, ну, как я говорил, прочность грунта при понижении температуры увеличивается, да, то прочность грунта на сдвиг, она не очень эффективна, если сравнивать с прочностью грунта на сжатие. Далее. И вот мы поэтому предлагаем вот такой вид свай, когда у нас под ребрами грунт работает преимущественно на сжатие. И, соответственно, мы вот провели ряд экспериментов, пока что на моделях свай. Далее. И вот у нас, допустим, на моделях, да, если учитывать только работу боковой поверхности сваи, у нас по сравнению с обычными сваями до 3 раз увеличилась несущая способность. Ну вот такие вот графики были. Далее. Ну и поработали мы еще с грунтовыми растворами, да, которые мы заполняем скважины. Далее. И разработали вот уже вот такую вот металлоформу для изготовления. Естественно, это я не один делаю, у нас там коллектив. С инженерно-технического института есть группа и с института мирзатоведения. Так, ну, благодарю за внимание. Вопросы, пожалуйста. Надеюсь, лекция понравилась. Ну, как-то, думаю, полезная была. Благодарим за лекцию. Было очень интересно. Вот меня интересует частное строительство, собирают дом строить. Да? Что, насколько актуально вот это УШП, утепленная шведская плита, вот вообще есть в Якутии, ну, в наших условиях? Ну, утепленная шведская плита, да, если вот буквально 2 года назад, такой прям бум был, честно говоря. Вот, в Якутске, да? Да, в Якутске. Но тут опять же говорю, необходимо это все дело на самом деле предварительно рассчитывать, да, потому что вот эта утепленная шведская плита, ну, там какие-то, соответственно, тепловыделения могут быть, да, от этой плиты. У нас вот эти вот вообще
вот эти вот неравномерные, я сказал, деформации, которые опасны, да, для зданий и сооружений, они в основном происходят от того, что у нас грунты тают, да. И, соответственно, необходима хорошая подготовка территории, да, то есть хорошая отсыпка с послойным трамбованием, да, чтобы... Ну, и на самом деле же здания малоэтажные, они, нагрузка-то небольшая, на самом деле, да, и поэтому, это инженерными методами, допустим, мы рассчитываем, насколько вот это вот, на какую глубину грунт вообще работает, да, то есть нагрузка основная воспринимается как грунтом, на какую глубину, да, мощностью этого слоя. И потом мы можем уже говорить о том, что, может быть, если у нас при соответствующей отсыпке, даже при оттаивании вот тех грунтов, которые подстилают, да, может быть, и ничего и не произойдет. Да? То есть все это инженерными способами рассчитывается. То есть опыт работы есть, да? Опыт работы, естественно, это шведские плиты, да, есть. Но, опять же говорю, это от многих факторов, вот, опять же, вот это оттаивание грунта и так далее, от многих факторов здесь. Допустим, от той же площади здания, да, ширины. Вот подготовка территории, это значит там выемка грунта, там... Но это зависит от того, какой это грунт вообще. У нас это зависит. У нас в основном, если имеется, допустим, сильно льдистые грунты, да, предполагается, желательно замена там, или какие-то заторфованные грунты, да. То есть, я думаю, что мы считаем, что территория под Якутском, она же... она примерно одинаковая, да, те же самые отложения, там, суписи, там, песчаные грунты, но обычно в этих условиях только подсыпка делается. Выемка не делается? Выемка, на самом деле, она, не очень желательна, потому что она может привести, если она без замены грунта, она может привести там, к оттаиванию, да. Соответственно, мы вот какой-то теплоизолирующий слой грунта мы просто снимаем, получается. И если мы подсыпаем, соответственно, мы как-то теплоизолируем этот грунт. Вот в какое время надо делать фундаментные работы? Фундаментные работы, на самом деле, если мы... Я так понимаю, зимой делают, так же? Зимой, да, желательно делают. Допустим, плиту. Плиту когда? Плиту, на самом... обычно, в летнее время обычно заливают, потому что, сами понимаете, бетонные работы, в основном они летом делаются, да. А вообще, вот этот вот вопрос на самом деле очень сложный, потому что очень много подходов есть, да. Допустим, некоторые берут и утепляют фундаменты зимой, да, потому что, как я говорил, зависит от времени эксплуатации, да, оттаивания грунтов. И они тем, что они теплоизолируют зимой грунт, они считают, что оттягивают время того, оттаивания всего массива грунта. Но с другой стороны, эта теплопроводность грунта, она в мерзлом состоянии она повышается. Это тоже такой вопрос. Я вот думал, что поздняя осень, отсыпку сделать. Поздняя осень, да. Земля Максимальное оттаивание, да. Опустилась, да. Опять же, это нужно в каждом индивидуальном случае смотреть по-разному. Первый вопрос у меня такой по поводу информационного шва. Свай. И так, второй вопрос. Применяются ли новые материалы, кроме железобетонных и стальных? И третий вопрос у меня по поводу механизации и строительных машин. Дело в том, что у нас существует два метода. Первый метод это с помощью паровых игл, это уже старый. И второй метод это при помощи буровых машин. Дело в том, что при буровых машин расходуется слишком много денег. По сметной стоимости выходит больше. И исходя из этого, рассматривается ли еще третий новый метод по поводу метода погружения свай? Погружение свай? Да. Спасибо. Спасибо за вопрос интересный. Точнее, вопросы. Но сейчас я постараюсь по очереди на них ответить, да? Да, температурный шов, но он обычно для чего делается? Для того, чтобы конструкции, которые у нас находятся
ну, эксплуатируются в условиях открытого воздуха, так будем говорить, да, они претерпевают температурную деформацию, да, при изменении температуры, да, в течение года. И, соответственно, ну, у нас основной, значит, температурный шов, который проходит, он обычно в фундаментной балке, да. Он у нас, ну, это как бы вопрос такой двоякий, потому что это зависит также еще и от высоты подполья. Почему? Потому что вот у нас сваи, они как бы, ну, у них жесткое сопряжение с вот этой вот фундаментной балкой, да. И вот это вот при температурных деформациях у нас сваи тоже как бы немножко деформируются, да. Поэтому вот одной из причин, почему сейчас делают высокое подполье, стараются, ну, ограничивается там не менее, допустим, 1,2 метров, да, и 1,4 при наличии инженерных коммуникаций, это то, что вот эти вот при низком подполье у нас надземная часть сваи, она становится негибкой, да, и она начинает повреждаться. Ну, вот я показывал страшные фотографии, да, это тоже как бы одна из причин, это было низкое подполье, да, и трещинообразование повышается, да, а при высоте подполья, точнее, ну да, надземной части свай повыше, она как бы становится гибче, да, соответственно, она не повреждается. Сейчас еще, значит, требования к бетону, да, который заливается, используется вот, в фундаментных конструкциях, повышается, да, по морозостойкости и так далее, по классу бетона. Ну и, значит, вот эти вот деформационные швы, ну, и у них ограничивается, значит, длина, ну, то есть расстояние от температурного шва до температурного шва, да. Почему ограничивается? Ну, соответственно, у нас чем длиннее вот это вот будет, допустим, балка, ну или вообще конструкция, которая будет деформироваться, тем у нас деформации будет больше, соответственно, да. Соответственно, вот это раздражается здание на швы. Что касается, допустим, осадочных швов, ну, они для того, чтобы у нас воспринимать вот эти вот неравномерные деформации, да. Ну, опять же, это зависит от того еще, от перепада высот, допустим, да, от длины здания. Соответственно, если у нас длина здания, ну, очень длинное здание, в частности, допустим, вот главный учебный корпус университета, да, это самое длинное здание на Дальнем Востоке, которое, ну, без осадочных швов вообще. Ну, ничего, пока стоит, да. Высота, и, ну, допустим, перепады высот у нас есть, да. Ну, соответственно, у нас 16-этажная часть здания будет давить больше, да, грубо говоря, чем 9-этажная, да. Соответственно, там устраиваются осадочные швы. Ну, это когда, грубо говоря, у нас как бы раздельные здания, да. Как раздельные здания работают, независимо. Так, второй вопрос, да. Я думал, я ответил на первый. Ага. По поводу материала, да. Ну, у нас сейчас, как показала практика, самый такой вот наиболее востребованный материал — это бетон, да. Ну, точнее, железобетон, ну, с армированием. И сейчас вот как раз таки по морозостойкости, и, как я сказал, увеличиваются требования, да. И, в принципе, я вот в новых зданиях уже, которые были введены после того, как вот эти нормы ужесточились, я вот серьезных проблем с бетоном, честно говоря, не увидел при возведении фундаментов. Ну, еще есть такое, как вот, как говорил, буронабивные сваи, да. Буронабивные сваи, ну, там есть тоже масса нюансов, да, потому что когда мы заливаем бетон скважина, а там отрицательная температура, да, нам нужно, чтобы этот бетон схватился. То есть, ну, дошел до марочной прочности, да, ну, до определенного класса бетона. А для этого обычно туда добавляют в бетонную смесь противоморозной добавки, да, которые по сути являются солями, да. Они повышают, соответственно, уменьшают прочность грунта, да, при повышении их засоленности. Ну, соответственно, есть какие-то сейчас вот разрабатывают противоморозные добавки, ну и некоторые тоже уже широко используют, которые и засоленность грунта не особо повышают, да, и бетон доходит до марочной прочности. Ну, это такой вопрос тоже сложный. Это палка о двух концах, как говорят. И по металлическим фундаментам, да, ну, основной недостаток металлических фундаментов — это их низкая коррозионная стойкость, да. То есть любой металл, он
ржавеет, да, грубо говоря. И поэтому сейчас очень остро стоит вопрос, опять же, к тем же, ну, каким-то трубчатым, допустим, сваям, винтовым сваям, то, что это коррозионная, ну, антикоррозионная обработка их, да. Но таким образом их рассчитывать, чтобы на время эксплуатации здания или сооружения вот это вот коррозион, ну, вот это вот несущая способность вот этого фундамента, она обеспечивалась, потому что, ну, даже с учетом того, что он немножко там прокорродирует. А вопрос в том, что будет дальше, ну, как бы это и, как будто и этим никто не задается, но такого метода, чтобы прямо он стопроцентно обеспечивал антикоррозионную стойкость металла, такого сейчас нет, ну, в грунте, по крайней мере. Ну, и у нас это как бы не очень еще важный вопрос. Почему? Потому что у нас коррозионные процессы в основном происходят только в слое сезонного оттаивания, ну, который вот у нас деятельный слой еще называется, да. А ниже уже в мерзлоте, как показывает практика, особенно абсолютно практически не корродирует. Даже вот то, что прокладывают трубопроводы и так далее в мерзлоте, они фактически, если в мерзлоте вложены, они не корродируют, получается. А насчет новых материалов, но есть, конечно, различные там композитные материалы и так далее, но они, как правило, сейчас очень дорогостоящие. И поэтому как бы смысл их применять, поэтому ну, на данный момент я считаю, что из вот широко применяемых материалов для фундаментов это все-таки самым надежным является железобетон. Ну, естественно, это если он соответствует требованиям. И третий вопрос был. Ну, по механизации, к сожалению, у нас сейчас довольно-таки, ну, то, что было придумано там в 60-х, 70-х годах, так мы сейчас и строим, да. То есть эта технология отработана, то есть это либо шнековое бурение, да, ударно-канатное, да, сейчас реже используется. Но таких вот новых способов бурения, насколько я знаю, принципиально новых, по крайней мере, нет. Бывает, что там какие-то усовершенствуют шнеки и так далее, да, но таких вот прямо, чтобы у нас производительность вот этой вот работы по устройству сваи, она в разы увеличилась, такого прям нет. Естественно, есть и, допустим, у нас и на геолого-разведочном факультете там есть специалисты по бурению, которые стараются чем-то этим моделировать, как-то стараются решать эти вопросы, но пока они, к сожалению, не решены. Еще вопросы, пожалуйста. Вот говорят, глобальное потепление скоро. Что станется с этими сваями-то, когда все потеплеет, как в Африке? Вот попадаются все? Как быть-то? Как быть? Да. Да. Спасибо. Значит, интересный вопрос. Но здесь получается, у нас мы, когда, вот, допустим, используем вот этот вот самый простой проверяемый способ, да, как проветриваемые подполья, у нас получается под зданиями довольно-таки такой особенный как бы микроклимат образуется, да, можно сказать его так, назвать его так, да, и затененность, да, причем затененность, она очень здорово влияет на температуру грунтов. То есть эта температура грунтов, она понижается под зданиями. И кроме того, у нас отсутствует же естественный теплоизолятор, как снег, да, что опять же способствует понижению температуры грунтов, да. Поэтому это вопрос такой довольно-таки интересный. Мы сейчас вот как раз начинаем, точнее даже продолжаем, да, им заниматься, потому что, ну, насколько показывает практика, вот при большой затененности, да, вот даже, ну, вот у нас вроде бы, когда у нас весь квартал такой затененный, да, но это не очень хорошо жителю, да, то, что, ну, как бы он света там мало видит и так далее. Особенно для нас актуально в зимний период, да. Но для грунтов это очень актуально на самом деле. Потом, ну, для мерзлых грунтов, да, потому что температура существенно понижается. Но если, допустим, мы у нас в центральных там районах города практически, ну, не видим сильно низких температур, то в таких вот
затемненных районах они там могут достигать, допустим, до минус 6 градусов. Это вообще очень низкая температура для грунтов считается. Ну, это на температурах там 10 метров. Ну, и, соответственно, выше этой температуры, выше этой глубины обычно вот эта температура, они немножко колеблется. Я думаю, что вот это вот глобальное изменение потепления климата, по крайней мере, пока что, ну, чтобы в таких масштабах у нас разрушались здания, сооружения и так далее, он не страшно. То есть пока что постоянно. Да, и насчет, ну, я сам не климатолог, конечно, но есть версии того, что это все циклично, да, то есть сейчас, возможно, придет такой период, что, наоборот, будет похолодание. Ну, а если у нас конкретно будет, конечно, теплеть, то, я думаю, что-нибудь надо будет придумывать, чтобы приспособиться к таким условиям. Но пока такого вот явной опасности нет. И даже вот, даже используя даже такие старые методы, мы можем предотвратить себя от таких вот ну, небольших подвижек температуры. Но даже если у нас температура за последние там 100 лет на несколько градусов повысилась, да, но у нас же мерзлота, она это воспринимает не сразу. То есть это такой процесс постепенный. Ну, надеюсь, я как-то... Вроде понятно, что Но... в ближайшее время ничего не попадает. Нет, абсолютно ничего. Уже не можно сказать. Да, Вот конечно. насчет 202-го, это квартала, да? Да. Он же вот 70-е годы, да, его? Нет, 80-й. 80-е, да? То есть получается, что за 40 лет только ну, как бы есть ну, обследование за 40 лет, да? Ага. И мы на основе этих ну, как бы обследований, да, мы строим 203-й. То есть мы уже считаем, что он мерзнуть не будет. А вдруг через 50 лет там будет, ну как бы мерзлота подойдет вверх, тогда что? Мерзлота, она не подойдет вверх. Ну, почему? Абсолютно. Ну, у нас же, оказывается, опыт такой, 40 лет только Но, по 202-му. ну, понимаете, я же говорю, вот это вот, те вот грунты подстилающие, да, которые у нас там на довольно-таки большой глубине находятся, мерзлые грунты, они являются высокотемпературными. Там у них температуры, можно сказать, около нулевые. То есть там могут быть минус 0,3, минус 0,2, минус 0,4. То есть такие чуть-чуть даже, ну, чуть-чуть не хватает до фазового перехода, да. И они, соответственно, у нас не могут до такой степени у нас оказывать тепловой эффект на другие грунты. Вот. То есть у вас по 202-му и 3-му вопросов нету, да? То есть, Ну, допустим, 100 лет. Ну, по 202-му вообще, я думаю, что вопросов нет. Да? По 203-му, я думаю, что необходим мониторинг. Вот то же самое, что вот сейчас вот шум поднялся за счет 19-го корпуса, да, 202-го микрорайона, то, что он накоренился. Но это еще не факт, то, что он накоренился в последние годы. Потому что, возможно, он накоренился гораздо раньше. И никто наблюдений за тем, за динамикой вот этого крена никто не проводил. Поэтому я считаю, что прежде чем какой-то шум поднимать, необходимо посмотреть, этот процесс развивается или нет. Но последняя версия сейчас была, то, что просто вот эти вот намытая толща с этой стороны, где произошел крен, она была менее плотная. Соответственно, просто произошли, ну, осадки, они все равно происходят, да, в любом случае. Потому что, ну, талые толщи, они оседают под нагрузкой. Но просто там вот эти вот осадки произошли, возможно, просто чуть больше, да. Ну, эти деформации были чуть больше, чем со стороны, допустим, площади Победы. Поэтому, ну, что могло привести, соответственно, к кренам. Но, соответственно, но это не официальная версия, это ну, такое вот субъективное мнение, да. Чтобы прийти к объективному мнению, соответственно, как я говорю, необходимо наблюдение. Если вот этот вот крен прогрессирует, соответственно, необходимо принимать срочные меры. Но, честно говоря, вот этот крен, он, насколько сейчас вот он имеется, там, ну, вот наши сотрудники с института тоже расчеты делали и так далее. В принципе, там такой вот страшной аварийной ситуации нет. Там
то, что там усиляли фундаменты и так далее, это, ну, это были просто некоторые недочеты проектирования, ну, которые никак не связаны с тем, как этот крен образовался далее. И тем более сейчас они в оперативном порядке все усилили это, фундаменты и так далее. И я думаю, что Еще вопрос. да. Вот в этих районах насколько вот песок, на какую глубину? А это он довольно-таки разный, да, потому что у нас естественный рельеф был тоже неравномерный, да, потому что Тоже пластами может быть. может быть, да, там и глинистые тоже есть, но это как бы такая вот, можно сказать, даже пойменная часть реки, да, потому что там и, как и Зеленый Луг, да, каждый год затопляло, да, в период паводка. Ну и, соответственно, там с какими-то отложениями приносило, уносило, ну, просто действие реки. Там неголимый песок. Неголимый песок. Да, там бывают глинистые грунты, тоже встречать. Спасибо.